Я приветствую вас. С вами психолог Ольга Горелова. Сегодня я хочу предложить вам одну классную технику. Она называется «Костер шамана». С помощью этой техники можно осуществить прощание с различным негативом, со страхами, обидами, болезнями, травматическими воспоминаниями, чем-то, от чего вы хотели бы избавиться. Итак, давайте сейчас расслабимся. Найдите позу, в которой вам будет наиболее комфортно. Давайте потянемся. Дышите глубоко и медленно. Это поможет снять мышечные зажимы, почувствовать свое тело. А сейчас закройте глаза и представьте, что вы находитесь ночью в темном, густом лесу. Вы идете в темноте по еле заметной тропинке, и вы чувствуете, что приближаетесь к кому-то. Вы замечаете свет между деревьями и потихоньку выходите на поляну, освещенную большим костром, который находится в ее центре. Почувствуйте запах дыма костра. Посмотрите, как языки пламени лижут поленья, ветки. Костер большой, и от него пышет жаром. Возле него вы замечаете фигуру шамана. Он что-то делает рядом с костром. Приглядитесь к этому человеку, рассмотрите его одеяние. Это может быть женщина или мужчина. Вы видите, как шаман начинает исполнять ритуальный танец и говорит какие-то заклинания, чтобы наделить ритуальный костер силой. Представьте, как костер разгорается все выше, все ярче, все сильнее и начинает светиться фиолетово-жемчужным светом. Этот костер способен очистить своим пламенем все, что попадет в него, любые обиды, страхи, злость, черные воспоминания. Шаман кружит вокруг костра в своем магическом танце, и вы видите, что из леса появляется еще одна фигура. Это какой-то очень старый человек. Он подходит к костру и бросает в него что-то старое, что давно должно было уйти. Посмотрите, что это. То, что он бросил, сгорает в пламени костра, без следа. Старая фигура отступает в темноту леса, а шаман продолжает свой магический танец. И вот из зарослей выходит кто-то молодой и бросает в костер что-то, что ему не нужно. Посмотрите, что это.
И эта фигура также растворяется в лесу. А вот вы видите мужчину, воина. Он подходит и тоже бросает в пламя то, от чего хочет избавиться. Посмотрите, что это. Запомните. Мужчина уходит, и вы видите, как появляется женщина. Как она выглядит? Она приближается к костру и бросает в огонь то, что она хочет отпустить. Рассмотрите, что она бросила. Женщина отступает во тьму леса, она исчезает, а шаман продолжает свой мистический танец. Теперь вы сами подойдите к костру, и вот вы обнаруживаете в своих руках символ чего-то, что должно уйти из вашей жизни. Страхи, неуверенность, обиды, бесполезные ожидания, тревоги, какая-то болезнь. Может быть, это травмирующие воспоминания. Придайте этому образ какого-то предмета и бросьте это в огонь. Смотрите, как это сгорает в пламени огня, превращается в дым и рассеивается, уходя в звездное небо. Посмотрите на шамана. Он завершает танец, и огонь начинает засыпать. Поблагодарите шамана. Сделайте ему подношение в виде еды, одежды или чего-то другого. А сейчас поклонитесь этому месту, закройте глаза, сосчитайте от 1 до 10 и после открывайте глаза. Почувствуйте изменения в своем состоянии, как пришло освобождение, внутренняя свобода. После этой практики выпишите все, что пришло в ваших образах, и сожгите в реальности в пламени свечи. Все, что приносили эти символические фигуры, и то, что вы сами отдали пламени.